Всем привет, с вами канал Сад на всех широтах. Подписывайтесь, ставьте лайки, жмите на колокольчик, чтобы не найти следующее видео. Хочу поделиться таким моментом, когда ухо забивается, перестает слышать, и в голове какой-то возникает свист. Вот. Чем можно как быстро можно восстановить это ухо, то есть слух восстановить, потому что вот этот в голове какой-то, когда свистит, это не очень-то приятно бывает. Свист и свист, каждый день свистит и свистит. Вот. То есть убрать этот свист, восстановить слух и растворить эту пробку серную, чтобы ушной проход освободился, и потому что там очень тоненький такой, как со спичку, этот проход, этот такой, и он, когда сера, она там, когда голова у нас нагревается, бывает когда вот что-то мы там спотели, вот голова нагревается, и вот эта сера, она, как правило, такие комочки, иногда сухо просто выскакивают и все. А когда голова нагрелась, сера, она растворяется там, разогревается и заполняет ушной проход, и мы перестаем слышать, и появляется свист в голове. Вот, каким способом можно это дело свист и убрать эту серную пробку, чтобы слух был отличный. То есть существует два способа, быстрый способ и долгий способ. Быстрый способ, он слух восстановит, может быть, через 30 минут, но в течение 3-4 месяцев серная пробка опять будет забивать этот ушной проход, и вы опять перестаете слышать. Это первый способ. Вот. Второй способ, более долгий способ. То есть вы не на первый день слышать не будете, не на второй, а может быть только на третий, а может быть даже и на пятый день, когда вы будете заливать вот этот раствор. То есть сейчас покажу как. Значит, на первом месте у нас, ну, естественно, когда люди обращаются в аптеку, в поликлинику, к ушному заходят, ушной вам говорит: капайте в ухо вазелиновое масло в ухо, а потом придете, мы вам возьмем грелку, нальем теплой воды и большой струей мы эту серную пробку вымоем. Вот. Как правило, они так говорят. То есть, когда вы покупаете в аптеку вазелиновое масло, вот, и себе в ухо капаете каждый день. Вот. И потом идете опять к врачу, платите деньги врачам, чтобы они вам вымыли эту серную пробку. Там в очередь надо постоять. Вот. Короче, так. А можно воспользоваться, как бы сказать, моим советом, может быть, это не совет, может быть, это уже давно вы знаете, может быть, кто-то не знает. Вот. Значит, можно брать перекись водорода, вот здесь любой перекись водорода, он обычно 3%, 100 мл, стоит недорого, в принципе, вот. Просто ложитесь на то ухо, которое слышит, а которое не слышит, просто наливайте небольшое количество перекиси водорода и слушайте. Идет такое шипение, то есть шипит, ну, приятное шипение такое вот. Но честно вам скажу, что слух с первого раза, если вы нальете в ухо, которое не слышит, вы серную пробку не растворите, надо заливать ее где-нибудь 6-7 раз. Вот бывает, я даже, у меня на даче тоже слуха, то есть серная пробка забилась, я, 2 дня лил эту перекись водорода, она пошипит, а слух у меня как бы не восстановился. Вот не восстановился, вот. Понятно, да? То есть можно перекись водорода, бывает, с первого раза восстановится слух. Вот. Ну, у кого как повезет. Может быть, там небольшая, вы не очень сильно забили, а то, знаете, обычно берут такие ватные палочки, там пончики такие вот. Вот. И как обычно, знаете, вот берут вот, или помните, на спичку, вату накрутим,
поплюем немножко и в ухо засунем, и вот начинаем крутить в разные стороны. То есть в одну сторону крутим, так приятно, потом вытаскиваем, это, вот эта вата вся вот и покроется таким желтым налетом. То есть это и есть серная пробка. Вот. Но бывает помогает, а бывает это мы стараемся поглубже туда в ухо засунуть, а бывает так, что мы этой ватной палочкой полностью забиваем это ухо этой серной пробкой. Вот. Так, сказал, что перец кислорода надо заливать неоднократно. То есть один раз налили, пошипело, вылили. Потом опять налили, пошипело, вылили. Опять пошипело, вылили. То есть у меня сегодня тоже лил это раз 7, наверное, эту перец кислорода. Только на 7-й раз там что-то вроде, слух вроде восстановился. Вот. Понятно, да? Вот. А есть другой способ. То есть берем борную кислоту. Вот она такой продается. Вот 10 грамм борной кислоты. Вот. Что мы делаем? Берем вот такие... Ну, а обычная пробку из-под коньяка такая была, или от газированной воды, вот так, в такую пробку, она высокая, здесь воды как бы больше бывает. Или просто вот такая из-под молока, такая мелкая крышечка, просто берем, наливаем. То есть надо налить, допустим, вот сейчас покажу, на крышке вот этой молочной, было наглядно было. Просто наливаем небольшое количество воды вот сюда вот. Естественно, лучше горячей воды, потому что борная кислота плохо растворяется в воде. То есть и берем сюда, сыпем буквально полграмма этого. Здесь вот 10 грамм, да, вот на пакетике. Ну, полграмма этой кислоты насыпаем. Вот примерно четверть ложки чайных сюда. Ну, можно так вот сыпануть это. Вот так вот насыпали. Видно, что насыпал, да? С вами канал Сад на всех широтах. Вот, и надо чем-то помешать. Чем помешать-то? Вот здесь у меня шприц есть. Сейчас помешаем. Вот, здесь шприц на 2 кубика, маленький такой. Вот, берем и начинаем размешивать вот этот порошок. Начинаем размешивать. Тут надо размешать так, чтобы вот эти крупинки, они растворились. Но бывает так, что крупинки остаются, и из уха они потом выскакивают. Это не бойтесь, ничего страшного не будет, если у вас в ухе останутся эти крупинки. То есть вода, может быть, она выбежит, а крупинки останутся. Это даже хорошо, когда крупинки остаются. Эта кислота будет полностью вам растворит эту серную пробку и освободит этот проход слуховой. То есть и слух у вас быстро восстановится. Видите, она растворилась не очень до конца. Ну, видно, что по краям. Вот засасываем это вот самую сюда. Не засосалось. Вот. Здесь вот мало налил. Вот засасываем сюда эту самую жидкость. Так, и вот эту жидкость надо налить в ухо, в то ухо, которое не слышит. То есть, если у вас не слышит левое ухо, ложитесь на правый бок. Если правое ухо не слышит, на левый бок. То есть на тот бок ложитесь, который слышит ухо. А может быть, 2 уха не слышит. Вот. Сначала, значит, ложитесь на одну сторону, на бок. И вот наливаете в ухо вот это вот примерно 1 кубик этой жидкости. Вот. И надо подержать, естественно, где-то 30 минут. Старайтесь воду, когда будете растворять эту борную кислоту, сделать ее более-менее теплой, чтобы не холодной вы эту ухо заливали, а теплой водой. То есть вам будет приятно. Вот. И надо полежать 30 минут. Не то, что налили в ухо вот это, подержали там минуты 2 и вылили. Нет, 30 минут. А борная кислота, она дольше работает, она медленно растворяет эту серную пробку, но зато, когда вы полностью избавитесь от этой серной пробки и вам вы станете слышать нормально, то уже обращаться к этой перекиси водорода вы не будете. То есть борная кислота, она растворяет медленно, но надолго, то есть примерно на год, даже на 2 бывает, вы забудете, что у вас ухо забивается серной пробкой. То есть понятно, да?
Вот. Используйте борную кислоту. Работает на 100%. Единственное, что она немножко медленнее работает, чем перекись водорода. Но зато надолго вам хватит. На большое время, то есть на год, может быть, на 2. И как-то один раз тоже вот это... Ну, как бы я даже не знал, что можно перекись водорода. Я вот применял борную кислоту. И года 2 я даже и в ухо не залезал, и серная пробка не забивала, просто из уха выскакивали шарики этой серы, и все. И никогда ушной проход не был забит. То есть обычная борная кислота. Она еще бывает на спирту, борная кислота. Единственное, что вот этот порошок, он как бы лучше работает и как бы нежно. А на спирту, он тоже, борная кислота на спирту продается. Когда вы туда глубоко, ну как обычно, берете, там скажем, на эту ватку опускаете в эту борную кислоту, она на спирту, опускаете и в ухо туда кладете. И она у вас вот эти все стенки будет обжигать, потому что это спирт. Вот. То есть глубоко ее нельзя туда запускать, если вот эта вот жидкость, вот водяной раствор борной кислоты, он туда глубоко зайдет, и ничего с ним, то есть ухо ничего не обожгет ухо, то спирт у вас обожгет. То есть, да, спирт тоже, борной кислоты тоже восстановит слух. Единственное, что надо не глубоко, а ну, по краюшку это водить вот этим спиртом. То есть она, да, немного будет обжигать чуть-чуть вроде, но слух тоже восстанавливается. Единственное, только гораздо дольше, чем вы будете применять обычный порошок. То есть спиртовой, он тоже где-то, когда не было возможности достать вот этой порошка, борная кислота, то есть я покупал в аптеке на спирту, и потихонечку так это, ну, слух у меня восстановился только на 5-й день. Вот. Если с этого порошка слух восстанавливается, скажем, на 2-й, на 3-й день, а вот на спирту, который слух восстановился только на 5-й день. То есть смотрю, вроде слух восстановился. Так я думаю, ура, я слышать стал хорошо. Вот, понятно, да? С вами канал Сад на всех широтах. Жмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Вот, понятно, да? То есть можно применять как борную кислоту, также можно попробовать взять вот эту клизму, допустим, налить теплой воды из крана и попробовать промыть эту пробку. Сначала попробуйте промыть. Если вот это вам не удастся промыть, вот, я обычно наливаю и сильно там большой струей. Если вам не удастся вот такой клизмой устранить эту серную пробку, избавиться, чтобы слух восстановился, то попробуйте, и можно попробовать перекись водорода покапать несколько раз. А лучше, конечно, взять борную кислоту, растворить в ухо, залил, 30 минут полежал, даже вот как-то у мамы тоже, она говорит, у меня свист в голове, я говорю, давай я тебе сейчас это разведу, борную кислоту. И, короче, я ее развел один раз, я говорю, полежи 30 минут, я ее туда ввел, 30 минут прошло, она говорит, ой, я уже услышала, я слышу хорошо. Блин, представляете, вот она 30 минут полежала с этой борной кислотой, и все это, у нее там это, вот эта сера растворила, вот эта кислота растворила, серу растворила, вот, и все. Она вот так рукой, ну как обычно, вот когда люди ныряют в эту воду, и вот рукой это вот так делают, чтобы вода выскочила, и головой вот так мотают, и вот, ну я думаю, все знают, как это. Вот, она так, я говорю, сделай. Она бац-бац, вода вышла. Она говорит, ну как? Она говорит, да, вот слышу хорошо. Вот она даже с первого раза, у нее это как бы борная кислота хорошо это все растворила. То есть вот 30 минут и все. Буквально все хорошо растворилось. Спасибо за просмотр. С вами канал Сад на всех широтах. Жмите на колокольчик, друзья. Подписывайтесь, ставьте лайки, жмите. Вот. Понятно, да? То есть можно таким способом растворить. То есть не растворить, а... Ну да, растворить эту серную пробку. Понятно, вот. Таким способом. Вот. Ну, крышки можно любые брать. Я раньше вот такие и любил, потому что сюда и водички побольше вылезает, и можно 1 грамм этого кислоты насыпать и растворить. Вот, обычно вот сюда вот. Даже бывает... оставлял, вода выкипала, то есть, ну, она испарялась, вода, а порошок оставался. Я просто брал горячей воды, наливал там, опять растворю, там вот так помотаю, и опять наливал эту жидкость, и в ухо то же самое, вот.
Я вот сейчас ее точно залью сегодня. Потому что я сегодня боролся тоже, лил перекись водорода раз, наверное, 9, наверное, или... Вот только потом она вроде остановилась. Вот. Ну, наверное, я говорю, ненадолго. Вот периодически, вот примерно 2-3 месяца проходит, а опять ухо заманило. Вот сейчас вот возьму и борной кислотой наделаю. Надо только 30 минут ждать. Немножко дольше, чем если перекись водорода там и не налил, пошипело там буквально 2-3 минуты, а потом опять. Ну, а это зато надолго хватит. Понятно, да? Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Кому понравилось, поставьте обязательно лайк. Кому не понравился, дизлайк. А попробуйте этот мой метод именно с борной кислотой. Напишите комментарий, помогла ли вам борная кислота избавиться от глухотни, от свиста в голове. Напишите, пожалуйста, комментарий. Вот. И помогла, значит, поставьте потом лайк там. Не помогла, значит, дизлайк. Вот. Я думаю, это полезная информация, что он рассказал. Я снимал на фотоаппарат Canon EOS 190. Спасибо еще раз за просмотр. Жмите на колокольчик, чтобы не терять следующее видео. Всем пока-пока. Приглашайте на чай, на кофе, обязательно зайду. Спасибо за просмотр.